Що весна дарує нам завжди гарний настрій, тепло у душах та яскраві фарби на вулиці. І сьогодні гарний настрій нам допоможе створити викладач клуб курсів магазину біжутерії Монпесьє Оксана Панкіна. А створювати ми будемо ось таку прекрасну сову. А з якого матеріалу дізнаємося просто зараз. З Чим ми сьогодні будемо працювати? Сьогодні ми будемо працювати з таким матеріалом, як фетер. Фетер це ніткане полотно, которое очень льоглих і удобно в роботі. Фетер німетні ліцевої, ні знаночної сторони, і краї не сипаються. Фетер може сміливо претендувати на звання найдревнішої матерії, виготовленої людиною. І ще у період неоліту кочівники Центральної Азії навчилися валяти овечу вовну і робити із неї грубий одяг і свої мобільні будинки, Юрти. Плином часу, у 20 столітті, фетер отримав репутацію ремісничого матеріалу з таким собі старомодно сільським напрямом. Такий же відтінок набувало і все те, що з нього робилося: взяти, хоча б валянки. Однак, в останні кілька років ми спостерігаємо грандіозне повернення фетру. Фетер став одним з улюблених матеріалів надомних дизайнерів, які роблять прикраси, сумки і всілякі дрібні аксесуари, які радують око. Яку кольорову гаму ми будемо використовувати для створення сови? Ми будемо робити сіреньку її чи яскраву. Сьогодні ми будемо виготовляти вот вот сову. Що нам для цього потрібно? Для того нам необхідно фітер сірий, білий, такий. Вот цвет... Жовтенький, такий Жовтенький, оранжевий і да, розовий цвіт. Yeah. Я бачу, у нас є викрики, тобто ми будемо працювати з викриками. Yeah. Як... Прежде всего, да, нам необходимо сделать выкройку. Выкройку можно сделать самостоятельно, а также можно найти в интернете. У меня уже готова выкройка, да, я ее уже вырезала. Это нитки, мулине в нашем случае. Это холофайбер, набивать сову, чтобы она была мягенькая. Можно также использовать синтепон. Клей, ножницы. И для декора мы возьмем такие вот глазки пуговичку и ниточку для подвески. Эту сову можно использовать как игрушку, а также можно использовать как игольницу. И первое, с чего мы начнем, мы сделаем выкройки нашей совы. Мы берем нашу выкройку, прикладываем к самому фетру, берем булавочки. Можно прикрепить, можно обрисовать карандашиком, но карандашик немножко следы оставляет, Поэтому лучше закрепить булавочками и вырезать. И вырезаем. Фетр очень хорошо режется. И так как я уже говорила, что здесь края не осыпаются, они получаются края ровненькие, красивые и не требуют дополнительной обработки то же самое мы делаем со второй частью мы сделали только что животик а теперь делаем спинку крепим наши булавочки и вырезаем вот у нас получились две детальки. Дальше мы будем вырезать глазки. Мы крепим наш, нашу выкройку к фетру и вырезаем. Катя, может, вы хотите попробовать вырезать? Залюбки, честно кажучи, спробовать на себе, как оно. Класно, ріжеться як сапір, дуже легко. Приємний на дотик такий матеріал. Таке робити можуть і дорослі, і діти заохочувати так кажу. Пані Оксана. як угу. вийшло? Дуже гарно. Да. Так, вот, про... кожного, или из вас, может, да, получилось. действительно, да, да. да, действительно, это несложно. Э, продолжаем дальше вырезать глазки. Вырезаем серединочку беленькую, крепим также за... нашу выкройку к фетру. Здесь требует очень так мелкая работа, требует внимательности и терпения, чтобы получилось ровно и красиво. Мы сразу прикладываем наши детальки, да, как будет смотреться наша сова, чтобы мы понимали и видели, что мы уже вырезали, что нам еще необходимо вырезать. Следующее мы вырезаем наши крылышки. Крепим выкройку к фетру и вырезаем. Дали матеріал для рукоділля, адже він досить міцний і добре тримає форму. Следующее ми виріжемо наш животик. Мы вырезали наш животик. Прикладываем. Теперь мы вырежем такое вот маленькое сердечко, да, чтобы задекорировать наш животик. Сердечко мы сделаем беленькое. Можно не только сердечко, можно вырезать и цветочек, и листочек. Это как-то уже такая будет фантазия и настроение. Взагалі, з фетру можна робити багато таких іграшок, які можуть використовувати при грі з дітьми, так і обетки, я знаю, роблять, и просто… Обетки, да, і можна делать мобили маленьким дітям, чтобы дітки игрались. Можно делать новогодние также игрушки, пасхальные игрушки можно делать, разных зайчиков, кроликов, яйца пасхальные. И осталось нам вырезать носик. Мы берем кусочек небольшой оранжевого фетра и вырезаем. Носик можно сделать и треугольный, и вот такой носик, как вот на той Делаем треугольничком. Здесь деталь очень маленькая, ее можно не крепить, можно просто придержать пальчиками и аккуратно вырезать. Мы вырезали носик, прикладываем к нашей заготовочке. Теперь у нас все готово для того, чтобы мы сшивали нашу сову. С чего начнем? Начнем с глазок. Мы берем наши ниточки. Берем ниточку белого цвета. Ниточки у нас мульне. Она такая немножко ну, потолще нитка, для того, чтобы красиво, смотрелось, да, красиво смотрелись наши швы. Да, и чтобы они... Можно сказать, да, так не, не съеживались, чтобы было красиво. И в той же момент вона дуже щільно сильно і стримувати и Беремо іголочку. иголочку. Иголочка не очень тонкая. И ушко ну, не маленькое, для того чтобы наша ниточка, так, як я говорила, она немножко толще, чем обычная нитка, чтобы она прошла в наше ушко. И начинаем пришивати наші детальки друг к Делаем мы немного стежков, буквально 5-6. Мы прихватываем аккуратно, не сильно стягивая сам фетр, чтобы у нас было красиво, естественно. Сразу-таки нитка додает какой-то элемент декора. Нитку также можно взять другого цвета, не обязательно, да, в тон. Можно использовать разноцветные нитки, так будет еще интереснее и ярче наше изделие. Шановные телеглядачи, можно сделать даже зеленые очи, кому же их Да, обшили. Теперь мы здесь отрезаем, крепим, чтобы ниточка не рассыпалась. И отрезаем. То же самое делаем со нашей второй деталькой. Дальше мы возьмем клей и приклеим наши глазки, чтобы они успели немножко приклеиться. Клей можно взять, момент, кристалл, а можно взять клеевой пистолет и клеим наши глазки. Не обязательно клеить по центру, да, можно приклеить вот так. Закрываем клей и приступаем к нашему животику. А сначала мы на наш животик будем его декорировать. Да, мы берем наше сердечко, берем пуговичку. Пришиваем. Обязательно все элементы нужно потом закрепить, чтобы ниточка наша при использовании да, не оторвалась пуговичка. Вот так у нас получилось. Дальше мы берем наше туловище и крепим к нему, пришиваем к нему. Животик. Ось вот так. І пришиваємо, так. Да. Я почну і Давай. ви продовжите, добре? Домовились. Пришиваємо вот. скільки на степків повинні зробити на Ну, Здесь можна на усмотрение. Розмір між степками, скільки повинен бути? Десь пів сантиметра сантиметр? можна сантиметр зробити, а сам стіжок має бути где-то 0,5 міліметра. Петер очень мягкий, как видите, вот иголочка очень хорошо да, проходит. Ну, пожалуйста. Так, прокручувати потрібно. І не затягувати. Не затягиваємо. Перше шановні телеглядачі, ми зробимо такий вузлик так, і закріпимо нашу ниточку, як нас навчала пані Оксана. І трішки так підтягнемо. Ось так. так. Ось таке у нас вийшло. Пані Оксано, як приймаєте роботу? Акуратне, стічки акуратне. красиво, мне нравится. Мне так же, мне уже понравилось. Нравилось работать с ветром? Дуже... легко. Дуже легко, дуже легко. И на дуток он дуже такой приятный, Дальше мы пришиваем наши глазки. Глазки мы пришиваем немножко в нахлест на животик и смотрим, да, как будет наша работа смотреться, когда мы уже пришьем, дабы не переделывать два раза одну и ту же работу. Мы приложили и пришиваем также. Я пришила, теперь я делаю узелочек, чтобы закрепить нашу ниточку. Но ниточку я сейчас не отрезаю потому что мы этой ниточкой можем пришить наш носик. Мы также прикладываем да, и смотрим, как наш носик будет смотреться. Делаем шовчик один и посередине нашего носика. Сильно мы не стягиваем, да? переворачиваем и крепим наш носик Далі ми делаем, ми пришиваємо наші крилишки і наше туловище ми зшиваємо. тобто окремо спочатку крила. Да, крылышки. Но крылышки можно немножко их прихватить на клей, да, чтобы они у нас, например, не ездились, да, и чтобы они были ровненько. Мы их чуть-чуть прихватим на клей. Можно использовать клей пистолет, а также можно использовать вот такой клей момент. И что нам не глядачи крыла, мы накладаем. Прикладываем вовнутрь, да. Опять-таки мы переложили, да, и смотрим, как у нас будет смотреться крылышко. Ну, я всегда начинаю сшивать э, снизу, потому что мы будем наполнять нашу сову холофайбером, да, чтобы мы здесь оставили немножко и наполним, и тогда зашьем уже до конца. Э, наш узелочек, да, нам необходимо спрятать вовнутрь. Да, ми починаємо шить інутри. Стіжочки э -э, швем э, шов називається да, шов вперед. Угу. Тобто ми вже не робимо їх так наверх, а. Ми повністю да, прошиваємо. Угу. результат. гарна работа, что уже ледве не забули. Немножко здесь осталось место да? Мы можем немножко просто вот так потянуть. Звильнито? Да. Растянуть немножко. И мы берем наш наполнитель. У меня это холофайбер. Также можно заменить с синтепоном. И начинаем наполнять нашу игрушку. Наполняем, чтобы наша игрушечка не была очень такой плотной, чтобы она была мягенькая. И теперь сшиваем нашу игрушку. Ми все сшили. Пані Оксано, а як закріпити, якщо в тих елементах ми могли з внутрішньої сторони його закріпити, а тут як закріпити ниточку нашу? Ми беремо акуратненько, где от, от, є стіжок, да, сюди і виводимо вовнутрь да, наші ігрошки. Ми виводимо іголочку вовнутрь, ми її вивели, і тепер ми ищемо, где стежочек з этой стороны, вот так. Поддели, да, зацепились и сделали внутри узелочек. Отрезаем нашу ниточку. Наша игрушка готова, осталось только закрепить нашу ниточку. Мы ее просто связываем. Просто связываем узелочком, да. Также на ниточку можно какие-то бусинки одеть, там деревянные, например. Коваку за така фантазія з Наша сова готова. Пані Оксано. Якщо порівняти ці дві сили, то одразу помітно, що вони здається з одного і того ж матеріалу, здається, одного і того ж кольору, але все ж таки вони різні. Так. Тому кожний ваш витвір, шановні телеглядачі, він буде. эксклюзивным. Помните мультфильм Винни про Винни Пуха, там, где была такая чудовая героиня Сова? Вот она ну, как раз похожа мне на ту героиню. Дорогой этот забедательный день я хочу подарить тебе безвозмездно. Что-что? Помолчи, пух! Извини, я только хотел узнать, без чего? Без хвоста без дно, то есть даром. А даром? Понятно. Подадить подарить тебе плюс вас без д, скромный, то очень полезный подарок. Вот этот штудок. Ура! хвост нашелся. Сова нашла хвост. Какой хвост? Хвост? Это что такое? Это, это значит, я? Подожди-ка! Вот. Как хорошо! Как хорошо! Какое совпадение! Нашелся к Шарику горшок! А хвост ко дню рождения! Я! и я. И я того же мнения. Приятно, что и говорит. Подарки в день, день рождения. Но другу радость подарит. Приятнее без сомнения. И я. И я. И я того же мнения. И я. И я. И я. И я. И, я, и, и, я и я. Того же...